Я надеюсь, что у каждого дома есть много очень любимых рецептов, которые вы делаете постоянно. И у меня есть один очень любимый рецепт, но я с ним очень люблю экспериментировать. Каждый раз делаю по-разному. Всем привет! И для начала нам нужно взять полкило куриного мяса, нарезаем его на небольшие куски, так чтобы можно было пропустить через мясорубку или же блендер. Нарезанное мясо пока что отставляем в сторонку. Затем берем небольшой кусок твердого сыра и его нужно нарезать на полоски. Толщина полоски должна быть примерно 5 на 5 мм, ну а длину регулируйте сами. И вот как-то так у вас должно будет все получиться. Затем берем блендер, отправляем все нарезанное мясо полностью в блендер. Если у вас нету блендера, мясо нужно перекрутить на мясорубку, на самую маленькую решетку, которая у вас есть, 2 раза. Сразу же в блендер добавляем все специи, пол чайной ложки черного молотого перца, 1 чайную ложку соли, чуть больше, неж пол чайной ложки сладкой молотой паприки, пол чайной ложки сушеного измельченного чеснока, пол чайной ложки любых пряных трав. Затем берем 1 куриное яйцо и вбиваем сюда же прямо в чашу. И в самом конце добавляем в чашу 120 мл молока. Затем накрываем крышку блендера и измельчаем все до однородного состояния. Примерно где-то минут 3-5 на максимальных оборотах. Ну и вот как-то так у меня получилось. Затем мы берем пищевую пленку, в которую заворачивают продукты, отрезаем небольшой вот такой вот кусок, затем 1 столовую ложку с горкой большую, можно даже 1,5, укладываем на край пленки, длину делаем чуть длиннее тех кусочков сыра, что вы нарезали, берем 1 кусочек и укладываем внутрь вот этого фарша. Затем либо ложкой, либо руками вот так вот фарш подгибаем на сыр, стараемся сыр полностью спрятать внутри фарша. После этого берем за край пленки и стараемся свернуть все, как будто бы вы сворачиваете конфетку. Постарайтесь следить за тем, чтобы сыр не оказался у края, а был внутри фарша. Затем берем вот так вот за 2 края целлофана и стараемся вот так вот по столу скатать что-то, чтобы хорошо было похожее на сосиску. Они должны у вас получиться не слишком большие и не слишком толстые. После этого края целлофана вот так вот просто завязываем на узелки. И во время того, как будете завязывать, тоже старайтесь все хорошо уплотнить. Ну и вот посмотрите, после того, как вы все свяжете, вот примерно такие вот колбаски у вас должны будут получиться. С остальным фаршем проделаем все точно так же. У вас должно будет получиться примерно 10-12 штук. Ну а дальше нужно взять кастрюльку подходящих размеров, залить в нее воду, установить на огонь, чтобы вода закипела, отправить полностью все колбаски в воду, накрываем кастрюльку опять-таки крышкой и дожидаемся, пока все закипит. Ну а после того, как вода закипит, прокипятить вот это все нужно ровно 15 минут. После того, как ваши сосиски уже будут готовы, освобождаем их вот так вот от целлофана. Смотрите, у некоторых сосисок сыр немножко повыходил наружу, это ничего страшного. Самое главное, что сосиски у вас получатся неповторимые и очень-очень вкусные. Таких вам в магазине не продадут. Ну и вот как-то так у меня все получилось. Смотрите, на тех сосисках, что сыр повыступал наружу, его нужно будет просто убрать. Это еще не все. Дальше мы берем сковородку, сухую сковородку. Если кто боится, можно добавить немножко сливочного масла. И отправляем вот так вот сосиски на сковородку. Их нужно немножко обжарить, придать им румяный цвет. Ну а в конечном итоге вот такая вот неповторимая красота у вас должна будет получиться. Получается все очень вкусно, аппетитно. А если вы попробуете и вот так вот разломаете вот эту сосиску, посмотрите, внутри сыр будет расплавленный, будет тянуться, и получится у вас супер блюдо, которое точно не продадут в магазине. Ну что ж, друзья, у меня на сегодня на этом все. Если вам понравилось, обязательно поставьте лайк, подпишитесь на канал. Делитесь таким прекрасным рецептом со своими друзьями, родными, близкими. Ну а мы с вами встретимся, как всегда, в следующем ролике. Всем пока, всем до скорых встреч!